Притчи Соломона. Первая глава, 7 по 15 стихи. Притчи Соломона, первая глава, 7 стиха. Вы помните, о чем проповедь сегодня? А? Как? Не завидуй злодею. Мы проповедовали об этом в четверг, сегодня мы продолжаем. Не завидуй злодею. Вы нашли это место? Притчи, первая глава, 7 по 15 стихи. Начало мудрости – страх Господень. Глупцы только презирают мудрость и наставление. Понял? Только глупцы презирают мудрость и наставление. Слушай, сын мой, наставление отца твоего, и не отвергай завета матери твоей. Мы знаем с вами, что Отец наш есть Отец Небесный, амин. Мать наша есть Церковь наша, амин. Потому что это наставление, прекрасный венок. Если грешник и злодей, нечестивые, будут склонять тебя, не соглашайся. Если буду говорить, иди с нами, сделаем засаду для убийства, пострижем непорочного без вины, живых поглотим их, как преисподняя, и целых, как нисходящий в могилу. Наберем всякого драгоценного имущества, наполним дома наши добычей. Жребий твой, ты будешь бросать вместе с нами. Склад один будет у всех нас. Сын мой, не ходи в путь с ними. Удержи ногу твою от стези их. Но мы проповедуем, как вы уже сказали, на теме «Не завидуй злодею». В прошлый раз мы уже говорили о том, что у Бога есть только две категории людей. Это праведник и нечестивый. Это тот, который либо ты грешник, либо ты святой. Это не может быть серединки. Конечно, я верю в Бога где-то в душе. Конечно, не как вы слишком, не может быть такого. Перед Богом, Бог видит только двух категорий людей на этом свете. И написано послание Коринфянам, это послание Тимофею, что познал Господь своих. Либо Бог тебя знает, либо Он тебя не знает. Вы знаете, слишком много людей у нас сегодня. Пойдете на улицу, возьмите интервью. Вы верующие, вы христианин? Да, я христианин. Все заявляют, что они верующие. Но недостаточно, чтобы только ты заявил, что ты верующий. Важно, чтобы Он тебя знал. И написано, познал Господь своих. Можешь заявлять, как хочешь. Лозунги ты можешь расклеивать, как хочешь. Знай ли тебя Бог? Дай дело. Поэтому перед Богом есть только две категории людей. Праведник или нечестивый. И мы проповедуем об этом сегодня. И я говорю о том, что не стоит. Если посмотрим по Библии, Библия говорит, что не завидуй нечестивого или злодею. Если мы посмотрим в жизни, опыт показывает, что не стоит подражать или завидовать человека, который не верующий, который не ходит перед Богом. Даже если он спит на деньгах, не завидуй его. Потому что это не навечно. Это скоро прекратится. Не завидуй любому злодею. Написано здесь, слушай, сын мой, наставление отца твоего, и не отвергай завета матери твоей, потому что это прекрасный венок для головы твоей и украшение для шеи твоей. Когда мы слушаем за Слово Божьему, когда мы делаем то, что Он говорит, ведь ты, может быть, даже не замечаешь венок, который на тебе. Но даже неверующие знают, что этот человек отличается от нас. Что-то в нем другое. А те, они будут тебя презирать внешне так. Что ты не куришь, ты что забитый, ты такой темный. Ты ничего не пьешь? Ты что, спортсмен или здоровье бережешь? Они начинают издеваться над тобой. Но на самом деле, они внутри тебя уважают тебя. На самом деле, внутри они
atiadbit kakte. Na только они не могут. И они, поэтому atiashobite стал как они. Поэтому праведность – это вино от Бога. Послушание Богу – это большая честь. Это не послушание довело Адама и Ева до падения. Но послушание – это большой плюс, это большой венец, это большой плюс, это большое просто благословение для тебя. Когда ты слушаешься наставления Господня, когда ты живешь по Библии. И написано, сын мой, если буду склонять тебя грешники, не соглашайся. Знаете, каждый день нашей жизни, хочешь не хочешь, если ты верующий, и ты живешь в этом мире, ты не живешь в монастыре, даже если ты живешь в монастыре, все равно грешники будут пытаться тебя склонять на каждом шагу. Если ты общаешься с людьми, люди хотят, чтобы ты стал грешником, как и они. Люди хотят, чтобы ты делал, как они делают. И Бог это знает. Бог знает об этом. Поэтому Бог говорит нам, что грешники, чтобы это не был сюрпризом для тебя. Слышите? Что знай, чтобы потом не сказал, это было слишком сильное искушение. Такое искушение. Поэтому я упал. Но Бог же тебя предупредил. Что есть такие люди в этом мире. Ты не один в этом мире. В этом мире еще есть так называемые грешники. И они ходят за тобой по пятам, чтобы тебя делать таким же грешником, как и они. Иногда даже тебя никто не говорит об этом. Но сам мир устроен так, чтобы склонить праведников на путь грешный. Потому что на великий или широкий путь, который ведет к гибели, и многие идут ими. И кто из вас знает, что когда многие идут путем гибели, когда большинство идут туда, очень легко подумать, что, наверное, это лучший путь, наверное, я тоже присоединюсь. Когда ты видишь большинство людей делают что-то такое, и ты думаешь, что, наверное, это именно так нужно и делать. Так что мир сам устроен так, чтобы разрушать праведность. Мир сам устроен именно потому, что по путем, который ведут к гибели. Почему? Потому что князь этого мира сейчас есть кто? Дьявол. Дьявол есть князь этого мира. На сегодняшний день. Ты скажешь, я думал, что Бог сотворил мир, а я думал, что Бог правит. Бог уже не правит давно. Он еще правит, но только по нашим с вами просьбе, по нашим с вами молитве. Тогда он мешается. Но на самом деле, этот мир был создан Богом и передан человеку, Адаму. Но Адам торговал его право на землю. Это как будто Бог арендовал Адаму землю, планета Земля. Он дал ему правление. Он сказал, так как я Бог на небе, ты тоже Господь здесь на земле. И когда Адам уступил и падал в грех, этим самым он уступил и отступил свое право править и господствовать и передал кому? Сатане. Кому ты побежден, кому ты раб. Вы понимаете? Кто победитель, то господствует. Поэтому дьявол победил, ему удалось победить, склонить дьявола. И поэтому этим самым Бог, человек передал дьяволу правление этого мира. Вот поэтому мы автоматически рождаемся грешником. Вот почему мы автоматически рождаем склонность делать грех. Понимаете? Но почему тогда Бог не вмешался? Почему Бог не пришел и сказал, дьявол, возьми, дай мне обратно землю? Потому что Бог не есть человек, как мы с вами. Бог справедливый Бог. Поймите, что Бог дал Бог дал Адаму два человека. Идите сюда, быстренько. Вы не знаете, что такое быстро? Да, и после того это. Иллюстрация маленькая. Скажи, что я Бог, скажем, допустим. Например, да, я Бог, он Адам и Ева. Да, почему вы смотрите? Библия говорит, что Бог создал мужчину и женщину, и он назвал их человек. Мы видели только Адама, потому что Ева была внутри. Поэтому он Адам и Ева, скажем. Так? Он говорит, вот нас, тебе земля. Я
я сотворю тебя по образу и подобию моему. Так как я господствую здесь, ты тоже господствуй там. По подобию моему. Так как я есть дух, ты тоже есть дух. Господствуй. И тут приходит дьявол. Конечно, это пример. Да? И он обманул, и ему удалось обмануть. Он говорит, что я тебе отдаю, это, допустим, на 3000 лет. Или 2000 лет. На аренду. Бог уже подписал договор, да? И уже подписал. Он поставил свой штамп. Его слова есть его штамп. Он тоже подписал. А потом обманным путем собрал эту землю у него и дал ему право на аренду. Вы понимаете? Это подписал, кто теперь хозяин земли? Вот дьявол он. Потому что право, и вы думаете, что это будет справедливо, если вдруг Иисус сейчас, Бог придет и скажет, нет, ты плохой дьявол, дай мне договор. Это будет хулиганизм. Есть такой хулиганизм. Это будет то же самое хулиганизм. Правда? Поэтому Бог есть справедливый Бог. Поэтому Бог ждет. Бог, это будет несправедливо, если Бог говорит, что возьми, дай мне это самое. Я разрушу свой, это договор, аннулирую договор. Не. Что Бог делает сейчас? Сейчас Бог придумал другой способ, как искупить человека, и почему он послал Иисуса. Потому что до Иисуса все просто жили под грехом, никто не имел никакой выход. И когда Иисус пришел, чтобы сражаться с дьяволом, как человек. Почему он пришел в человека? Ну, это самое. Чтобы получить у него право здесь на земле поставить Царство Божие. Вы слушаете? Он получил победу, он отнял победу власть от Иисуса, от дьявола. Он этим доказал, что человек тоже может иметь право что-то делать здесь на земле. А раньше дьявол просто смутил и так он начал. Но почему Иисус пришел и все равно не собрал именно обратно землю полностью? Потому что время аренды еще не прошло. Время аренды еще длится. Почему даже когда Иисус сам подошел к этим бесам и выгнал их, они заговорили от Марка, считаете. Они сказали, Иисус из Назарета, почему ты пришел мучить нас до времени? Они начали упрекать Иисуса. А Иисус говорит, что нет, я вас не мучил, уходите туда. Вот почему Иисус вынужден удалять их туда в стадо, как они сказали. Они сказали, выгнать нас в стадо. И Иисус не мог уничтожать их. Иисус просто повиновался, потому что Иисус сам понимает, что он пока это будет неправильно, если он уничтожит их. Поэтому он согласился и выгнал их в стадо. Потому что их время еще не пришло. Но они еще имеют право здесь царить. Вот почему 2 Коринфянам 4:4 говорит, что Бог этого мира сейчас есть дьявол. И Ефесянам 2:1-2. И поэтому Иисус, он не собрал землю обратно. Потому что он понимает, что еще есть. Вот почему написано, что, что это беззаконие будет господствовать в земле философизм до времени отцом назначенного. Аминь. Есть время отцом назначенного, когда Иисус придет второй раз, когда время аренды закончится, да? Именно тогда, будет второе пришествие Иисуса. Когда Иисус уже придет, не чтобы умереть сейчас, а чтобы как царь. Он тогда возьмет полностью, Бог соберет аренду обратно, и возьмет дьявола и заключит его в озеро огненное. Суд его пройдет. Но пока, что Иисус завоевал для нас? Он завоевал для нас, чтобы мы, живя здесь на земле, не были полностью уже под правлением сатаной. Теперь, потому что Иисус одержал победу над сатаной, здесь на земле, планете Земля, появилась, кроме царства сатаны, появилось еще внутри этой земли, этого царства сатаны, царство света. Колоссянам 1:13-14. Он поэтому собрал нас от царства тьмы и привел нас в царство света. Сейчас, как верующие люди, мы имеем право сказать дьяволу, я не буду жить, как ты хочешь. Я не буду жить по грехам. Я иду к Богу. И поскольку Иисус царит в этом царстве света,
a представитель или офис, штаб этого Царства Света есть церковь. Вот откуда появилась церковь. Пока ты живешь в Царстве Божьем, в духовном мире, и ты под крышей церкви, ты можешь отказаться жить, как дьявол диктует. Ты можешь сказать, нет, во имя Иисуса, я дитё Божие. Вот почему мы молимся за людей. Мы говорим, дьявол, опусти твою руку. Он опускает. Потому что мы уже имеем Божьей власти. Мы это делаем во имя Иисуса. Кто такой Иисус? Иисус это тот, который одержал победу над ним. Поэтому, когда ты приходишь с этим именем, ты напоминаешь его о его поражении. И он уходит. Напугается и сдается. Не поняли? Это не наша тема сегодня. Я не знаю, как я зашел туда. Хорошо, спасибо. Но я просто думал, что это будет вам полезно знать. Поэтому 10 стих. Сын мой, если буду склонять тебя грешники, не соглашайся. И почему грешники в этом мире все еще склоняют нас? Потому что мы еще живем здесь. Они нас видят. Они же не знают, что мы живем. Мы выглядим точно как и они. Они же не видят наш дух. Что мы уже живем в другом царстве. И даже если они уже знают, что мы живем в другом царстве, они сами же это не понимают. Они же не знают, что они вообще живут в царстве тьмы. Они даже не знают, что они живут под правлением сатаны. Они даже никто это не понимает. Все думают, что они живут нормально, класс, но хорошо, все классно, все как все. Они живут вообще не знают. Они поэтому и говорят вам, живи как нормальные люди. Ну пей, кури, ну гуляй, ну как нормально. Потому что все такие живут. А те где-то внутри совесть осуждает. Ну что поделать? Поэтому они склоняют всех нас, чтобы мы были как они. Они же не понимают, что мы уже спасены. Чтобы мы тоже были как и они вчера или раньше. Потом Бог нас спас. Поэтому ты теперь уже имеешь право отклоняться от их этого давления. Ты можешь сказать, нет, я дитё Божие. Ты не обязан теперь уже жить так, как они тебя диктуют. Вы понимаете меня? Поэтому и написано, что, сын мой, если буду склонять тебя грешники, не соглашайся. Если буду говорить, иди с нами, сделаем засаду для убийства, подстережем непорочного без вины. Это то, что они делают. Всегда размышляют злые помыслы. Иди с нами. Давай будем делать какие-то планы, какие-то контракты, какие-то договоры, какие-то сделку сделаем вместе. Что за сделка? Для убийства. Они, конечно, это не назовут убийство. Они скажут, это самое там. Ну, у них есть хорошие слова, которые они говорят. Библия говорит, не иди с ними. Живых поглотим их, как преисподняя, и сел их, как нисходящих в могилу. Наберем всякого драгоценного имущества, наполним дома наши добычей. Потому что это цель их постоянно. Дьявол весь мир всегда направляет к одному. Знаете какому? И поэтому это есть цель людей в миру. Это наберем всякого драгоценного имущества. Цель людей, они порабощались этим. Это оружие дьявола с тех пор, и он еще не изменился. В основном смысле людей в жизни, которые живут, они живут ради того, чтобы делать больше денег. И ради этой силы дьявол будет делать что угодно, и убьет, и будет толкать. И это давление тоже на нас, чтобы мы делали нечестивые вещи через них. Допустим, дьявол может подойти к тебе и сказать, ты же мать одиночка. Двое детей, и ты одна. Ты же как ты живешь? Допустим, я тоже живу, у меня один ребенок, у меня нет мужа, но у меня есть любовник. Или друг, хороший друг. А кто? Он не все делает. Он не дает деньги, он меня возит на своей машине. Вот, только так можно выжить. Или вам не говорят так, или я только думаю так. По-моему, вам говорят. Давай мы будем, ты будешь жить, и он тебя будет поддерживать. А он то, почему ты не женишься, почему он не хочет жениться на тебе? Но у него же своя семья есть. У него своя семья есть. А ты же знаешь, что это блуд называется, это не грех. А ты скажешь, ну какой разница? Я же не мешаю, я не делаю гадость там, она даже обо мне не знает.
Ерунда. Бог за тебе знает. Или ты думаешь, что Бог тоже, он тоже слов ничего не знает? О, еще как знает. Я не делал гадость, я не звоню там, я не беспокою там. Братья и сестры, если грешники склоняют тебя, не общайся с ним. Ты думаешь, что Бог не знает, что ты одна воспитывает двух детей? Ты думаешь, что Бог вообще не знает, что ты матерь-одиночка? И ты думаешь, Бог не знает, что нужно покупать одежду для твоих детей? Ты думаешь, Бог не в состоянии тебя содержать и их содержать? Ой-ой-ой, не издевайся над Богом таким образом. Это с тобой проблема. Тебе просто надо сидеть с Богом и просто укрепиться с Богом больше. Тебе просто надо подойти к Богу и говорить: Господь, я тебя ставлю на первом месте. Ты станешь отцом для моей дочери или для моего сына, для моих детей. Ты будешь отцом для них. А я тебе принадлежу. Мы полностью тебе принадлежу. Ты будешь содержать нас. Когда нам понадобится одежды покупать, обувь покупать, мы будем идти к тебе. Иисус, ты наш отец. Нам нужны обувь. Каким образом ты это сделаешь? Я не хочу знать, но мы верим, что ты это сделаешь. Попробуй это, ты увидишь. Или тебе надо что-то покупать для семьи, надо ремонт делать. Господь, ты наш муж, ты наш отец. Господь, я прошу тебя, дай людей, чтобы ремонтировать. И посмотришь, что Бог сделает. Потому что вы имеете его, и вы обращаетесь к нему так, как будто его нету. Вот почему вы не получаете от него помощи. Вы не слышите меня? Вы обращаетесь к Богу, как будто его нету. Вы не замечаете его. Только в экстремальных случаях вы начинаете говорить, надо помолиться. Но обращайся к нему каждый день, так как ты хотел обращаться к твоему мужу натуральному, если бы он был рядом с тобой. Библия говорит, что я пошлю вам утешителя, который будет с вами до кончины века. Утешитель. Утешитель. Он будет с тобой. Тогда воспользуйся его это самое. Его услуги. Он же с тобой. Муж не может быть с тобой все время. Иногда он работает, иногда ты работаешь. Но это утешитель. Он с тобой все время. Он говорит, я тебя не оставлю сиротой. Алло, братья и сестры, поймите, он понимает вас. Если он говорит, что он знает, сколько волосов у вас в голове. Представляешь? Если и это он знает, все. Что тогда скрыто от него? Ничего абсолютно. Он все знает. Серьезно? Абсолютно верно. Он все знает. Расскажи. Держись за него за руки. А гуляй с ним. Это невозможно. Ну нет уже, как это гулять? Что тебе сказал? Гуляй с ним. Исайя 50, 45 глава 1, 45 глава 1, он говорит, я держу тебя за руки, за правую руку. О, вау, серьезно? Только открой твои духовные глаза и види его и ходи с ним, живи с ним. И ты поймешь, что то, что грешники говорят, не стоит. Вы знаете, почему не стоит? Я говорю, хорошо, все равно он тоже не женат, я тоже не замужем. Выгодно нам так жить. Вы не знаете таких людей, тоже есть такие, правда? Он не женат, я тоже не женат, я не замужем. Выгодно нам так жить. Но тогда что мешает вам тогда расписаться? Ну, выгодно, хорошо, слава Богу. Выгодно, все чудесно. Тогда идите расписитесь. Нет, у нас, там, вопрос не, это не решен, квартирный вопрос не решен, тут, с ребенком не ясно, с паспортом, ерунда. Знаешь, что такое? Ерунда. Это дьявол вас крутит, вы просто этого не знаете. Это же то же самое, что дьявол делает в миру. Если ты уже перешел из царства тьмы, царства света, живи как дети света. Какой паспорт? Бог устроит. Хорошо, живите отдельно, пока паспорт не сделаете. Хорошо? И Бог смотрит. А то ты просто на себе проклятие тянешь. О, он любит меня, я не знаю. Я не хочу потерять. Пойми,
Este un lubi tebe, ia munșina. Munșina ca to lubi lubu gente nos delaipsio. Mas mo ni prishok bogu. Nu, yani no, yani on ni hoş, nu ni pa mai. Este un lubi on pa bejit. Ele može bi, ja ba jus patriativo, ja je no trudny mir, na сейчас на все сейчас тяжело. Бойся патриотиво. Всякий вещь, что человек бойся потерять, обязательно он это и потеряет. Хочешь, не хочешь, другой, посмотришь. Кто-то другой придет и соберет его. Может быть, они уже даже есть. А ты себе обманываешь там. Сиди, мучайся. Этим ты ограничиваешь действие Божье в твоей жизни. Понимаете? Потому что Бог не может полностью, Библия говорит, что мы не можем жить во грехе и просить, чтобы благодать умножилась. Не умножается благодать во грехе. Вы поняли, нет? Не умножается. Я думал, что он женится на мне. Я думал, я поживу с тем, что он потом женится. Он тебе выбросит. Ты что, первая такая? Не. Не женится. Если грешники, как написано там, да, склонят тебя, не соглашайся. То же самое в бизнесе. Давайте сделаем такие сделки. Это же государство. Ну, обмануть, что там, ну, государство же тоже нас обманывает. Давайте обманем тоже его. Но то, что государство тебя обманывает, это тебе не дает это право быть служанкой сатаны или слугой сатаны. Пускай обманывает, они перестанут перед Богом. Но ты уже что перестанешь перед страшным судом? Ты же уже спасен. Бог же тебя уже избавил. Зачем себе опять сунуть такие же мерки с ними? Если грешники склонят тебя, не соглашайся. Слишком много вещей в этом мире, которые можно через грех добить. Но я тебе уверяю, во имя Иисуса, я тебе покажу вам Библию. Ты потеряешь все до единого. Ты потеряешь все до единого. До единого ты потеряешь. Я гарантию даю. Абсолютно. Просто, если не сегодня, а завтра, если не завтра, через 10 лет, невозможно все приобретаемое через грех теряется. Это не мудрость. Это, маленькое мышление, которое не думает глубоко, думает, что я все приобрел, все хорошо сейчас. Это сейчас. Но думай о завтра же. Но мы с вами знаем истину. Библия говорит, что познаете истину, и истина знает вас. Аминь. Или не аминь? Короче, их цель в миру постоянно такое. Наберем всякого драгоценного имущества. Наберем. Наполним дома наши добычи. Наполним, покупаем то, покупаем другое. Из-за этого они через это тебя склонят. Но Библия говорит, что, мы уже сказали это просто, что великое приобретение, быть довольным и благочестивым. Это великое приобретение. Это написано 1 Тимофея, 6 глава, по-моему, 10 стих или что-то такое. Посмотрите. Это великое приобретение. Быть довольным и благочестивым. Это большое богатство. Это больше, чем золото, которое они приобретают там. Серьезно. Жребий твой ты будешь бросать вместе с нами. Склад один будет у всех нас. Кто знает, о чем речь идет здесь? Посмотрите, 14 стих. Жребий твой ты будешь бросать вместе с нами. Склад один будет у всех нас. Кто понимает, о чем речь идет здесь? А в бизнесе, а общем деле с неверующими. Ты думаешь, он мой хороший друг. Он такой хороший друг. Мы вместе с ним сделаем бизнес. Ты не один такой. Ты не первый такой. Да вы сделаете бизнес все. Потом он тебя бакс даст, отфутболит. Я знаю даже одного брата здесь.
он бил мафию раньше, Бог его спас. Он пришел к Богу, все хорошо, он радовался, он евангелизировал. А потом ему надо было создать бизнес свой. И он помнит своих друзей, которые еще остались там. Он говорит, какая разница, я буду им евангелизировать через этого. Я говорю, можно им евангелизировать, конечно, но лучше приходить и евангелизировать им просто так, чем нарушить Слово Божие. Но он подошел ко мне, я сказал, нельзя это делать. Если они не хотят прийти к тебе, к Богу, чтобы служить самому Богу, как ты, зачем тогда тебе пойти иметь общий бизнес с ними? Они собрали деньги свои. Все хорошо. Первый раз все хорошо, первый год все хорошо, первое время все хорошо. Но когда деньги пришли, конечно, они гуляют, они пьют, они ему из общей казы не разрешают десятину принести в церковь, конечно. Не разрешают, но они гуляют, а он работает бедняга. Потом ему вообще уже не хватило время, потому что все на него свалилось. Ему даже не хватило уже время в церковь. Жена уже плачет, бедная. Уже сорвалась, уже не... То есть, если даже они только соберут деньги, и ты видишь оттуда живым, это хорошо. Но еще хуже бывает, что ты даже не видишь оттуда. Станешь как они. Поэтому написано же в Библии, по-моему, 2 Коринфянам, 6 глава, что не склоняйтесь перед чужой ярмо. Есть такое, да, где-то? Да, 2 Коринфянам, 6 глава, 14 стиха. 2 Коринфянам, 6 глава, 14 стиха. Не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверующими, ибо какое общение между праведностью и беззаконием? Что общего у света со тьмой? Какое согласие между Христом и Велиаром? Или какое соучастие верного с неверным? Какая совместность? То же самое, молодые люди, которые хотят выйти замуж за неверующего. Это такая глупость. Или жениться на неверующую. Такая глупость. Потому что написано уже. Ты не можешь делать против Слова Божьего и получить благословение. Невозможно. Если вы оба живете в миру, да, вы будете там свою кашу варить вместе. А если ты уже в Боге, один в Боге, это уже разные царства. Один живет в этом царстве, другой живет в этом царстве. Поэтому написано, 15 стих, какое согласие между Христом и Велиаром, и дьяволом? Или какое соучастие верного с неверным, верующим с неверующим? 16 стих, какая совместность храма Божия? Ты же храм Божий. Ты знаешь, что в христиане храм Божий. Да, храма Божьего с идолами. Любой человек, не важно, даже если он золотой человек, если он еще живет в царстве тьмы, его храм пока идол. Его тело пока храм для идолов. И какая совместная может быть? Ибо вы храм Бога живого, как сказал Бог. Селюсь в них, и буду ходить в них, и будут их Богом, и они будут моим народом. И потому выйдите из среди них. Кому-то Бог это говорит сейчас. Выйдите из среди их и отделитесь, говорит Господь. И не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас. Видите, Бог дает слово, я приму вас. Не бойся, что я буду одной, я буду одним. Не, он говорит, я приму вас. Стой на это слово, я говорю, Господь, ты сказал, что ты примешь меня. Я делаю это шаг по вере, и я пойду к тебе, ты меня примешь. А если это твое, все равно никуда не денется. Придет. Прибежит даже. И будут вам отцом, 18 стих, и вы будете моими сынами и дочерями, говорит Господь Вседержитель. И поняли? Поэтому давайте вернемся к притче, первой главе. Притча. Или слишком сложная проповедь? Я думаю, что не слишком сложная. Слишком сложная. Вы стали такими тихими, не пойму. А? Или это касается вас?
Знаете, когда мы говорим о таких хороших, ну, таких вещах возбудительных, тогда, слушай, но когда мы начинаем говорить о практических вещах, тогда тише становится как-то. Но ничего, зато полезно. Хороший, написано 15 стих. Сын мой, не ходи в путь с ними, удержи ногу твою от стези их. Не подражай злоумышленнику, или как это мы говорим. Не ревнуй злодею, не ревнуй ни в чем. Ни в чем. Или, может быть, ты ходишь, ты учишься в школе или молодежь в институте. Все молодежь гуляют, они имеют парней, девушек и мужчин. Это нормально, это модно, ну. Как это я женюсь на нее, если не буду пробовать. И начнем жить, как муж и жена, а те они еще даже не расписаны. Знаете, написано, что постель должна быть чистая. Как это? Давайте, непорочная. Ложа должна быть непорочной. Это к Евреям, 13 глава, 4 стих. Евреям 13:4. Потому что прелюбодеев и блудников судит Бог. Конечно, если вы жили так в миру раньше, до того, как вы прийти к Богу, это понятно. Но Бог простит. Все мы там, не можем не все, но большинство из нас были виноваты в этом направлении. Аминь. Но если ты уже познал истину, ты уже ходил в церковь. Если ты уже ходил в церковь, Бог тебе уже открыл глаза, и ты говоришь, что, ну, как мне быть, ну, там, он давит на меня, или она давит на меня. Тогда пускай выйдет замуж. Или пускай придет в церковь, и Бог даст вам обоим силу удержаться и жить правильно. Библия говорит, что пускай ложа должна быть непорочная. Поэтому, если ты видишь, что твои друзья, твои девушки, ну, подруги или ребята, они все имеют парней, они все имеют девушек, и ты думаешь, что это тоже, я тоже, ну, ошибся, я не знаю, я тоже хочу. Ты знаешь, куда ты рванешься? Ты спешишь в ад. Потому что написано, что таких освобождены наследие. И я знаю практически все абсолютно девушек, которые женились или вышли замуж за неверующего или неверующих, все они отступили. И все они, их жизнь стала вот так, ужасно. Они приходят ко мне в офис и говорят, лучше бы вообще не выйти замуж, чем жить такую жизнь. Вы теперь поняли? Когда мы говорим, вы думаете, что не, он любит меня, любит. Ну как можно таким наивным быть, а? То же самое с мужчинами. Всякий брат, всякий мужчина, который тоже женился на неверующую девушку, и оставил, они говорят, я от Бога не отойду. Они действительно не отошли от Бога. А потом такие проблемы пошли. То потеряли служение, потеряли... Кто читал книгу Лидяева «Выжить, чтобы жить»? Вам всем надо читать эту книгу. «Выжить, чтобы жить». Вы увидите потрясающие примеры там, когда люди торгуют свою совесть, когда люди начинают компромиссировать Писание по пользу чувства и плод. Есть благословение в верности, есть благословение в послушании, есть благословение в том, чтобы ждать Божьего времени. Вы просто не представляете. Есть огромное благословение в том, чтобы ждать Божье время. Абсолютно есть. И Библия написана, и блудников, и прелюбодеев судит Бог. Разные ситуации бывают в жизни. И есть некоторые люди, которые, может быть, не живут, но они, если ты пойдешь к ним в комнату, это как Алексей рассказывал, ты пойдешь к ним в комнату, или домой, к ним домой нельзя в гости ходить, потому что везде наполнено порнографическими литературами. Ты то же самое делаешь, как те, которые живут, дорогой. Христиане не прикасаются к таким вещам. Мы род избранный. Мы святой народ. Вы не поняли?
Мы не смотрим порнографические фильмы, или ты говоришь, нет, это не порнографические фильмы, это эротика. Какая разница? Какая разница? Чувства, не возбуждай в себе чувства, которые ты не можешь удовлетворить. Это тебе поможет. Когда ты видишь, что ты общаешься, или ты смотришь какие-то фильмы, или ты общаешься с людьми, и у тебя эти чувства начинают появляться, и ты еще не женат, или ты еще это самое, лучше начинать, ты знаешь, что ты не можешь больше справиться с этим, нужно начинать отойти сзади. Контролируй себя. И плоть всегда всех будет искушать, пока ты здесь живешь на этой земле. Но тебе надо себя контролировать. В Библии написано, что убегай от блуда. От блуда не нужно сопротивляться блуду. Нужно убегать. Вы поняли? Они убегают, не сопротивляют. Библия говорит, что противостаньте дьяволу, и он убежит от вас, но невозможно противостоять блуду. Дьяволу можно, дьявол убежит, но блуд противостоять не написано так. Написано убегай. Есть такое? Нужно убежать не какой-то верой. Ну, я верой посмотрю. Ничего, во имя Иисуса, аминь. Имя Иисуса. Не пойдет никуда, потому что это не написано так, что вы так делали. Ты должен делать то, что говорит Библия, что работает. То, что будет работать в этой ситуации, это когда ты убежишь. Тогда будет работать. А если ты будешь говорить, что нет, именем Иисуса, я против вас, это самое, исповедь, ничего не будет. И будет все равно падать в этой игре. Аминь. Ничего. Мы в притче, да? Откройте, пожалуйста, 3 главу притчи. 33 стих. 3 глава, 33 стих. Не завидуй злоумышленнику. 33 стих. Проклятие Господне на доме нечестивого, а жилище благочестивых он благословляет. Слушайте, братья. Проклятие Господне, и Господне, не дьявольское. Вы слышите? Проклятие Господне на доме нечестивого, а жилище благочестивых он благословляет. Короче, благочестивые мы уже знаем с вами, мы, которые искуплены кровью Иисуса, которые живем с Богом. Бог говорит, что он благословляет нас. А как насчет нечестивых? Что у них? Проклятие Господне. Это страшная идея. Ты говоришь, что какая разница? Все выходят замуж таким образом, или все живут таким образом, не расписаны, или все. Хорошо, живи, но зато за какой ценой? Проклятие. Что такое проклятие? Нездоровая семья, нездоровые дети, больница каждый месяц, куча деньги туда, нездоровая атмосфера, биение, удары, кулаки, ссоры за этой ценой. Потому что хочешь, не хочешь. Если дети здоровые, обязательно жена болеет. Если жена здорова, обязательно мужа работает. Если муж работает, обязательно кто-то с детьми плохо. Потому что в доме нечестивый проклятие. Зачем тебе такую семью создать? Чтобы всю жизнь потом оплачивать за нее? Посмотри в церковь. Ты говоришь, что я молодой человек, девушки бегают за мной. Посмотри в церковь. Сколько у них здесь? Нормальные, которые омыты кровью Иисуса, которые одни не замужем. А ты, почему-то твоя голова тебе толкает только в мир куда-то. Получишь, что ищешь. Я не обязательно, я говорю так, как это самое, как пастор. Поэтому лучше ждать Бога. Говорит, Господь, если даже здесь, в этой церкви, нет моего мужа, нет моей жены, я стою в вере, что ты приведешь моего, я молюсь за него. Он появится. Появится во Иисус. И создать после этого здоровую семью. Создать после этого благочестивую семью.
потому что благословение Господне в доме счастливый. Как это написано? Праведников. Благословение Божье на ней. Но проклятие в доме постоянно несчастливого. Посмотри. Какое-то проклятие обязательно будет следовать за ним. Посмотри любую семью. Даже если он президент, любой страны, неважно какой. Даже Клинтон сейчас до сих пор еще он жмет плод, который он посеял, когда он был в миру. Какая у него сейчас? Это самая большая пятна в его администрации, потому что он гулял когда-то. А это проклятие Божье в таком семье. Какой бы он ни был. Ведь слушайте это по телевизору, вы думаете, что это такая маленькая вещь. Это только скандал, это Америка. Но он не спит ночью из-за этого. Молится Богу, чтобы до суда не дошло, чтобы просто Бог защитил его. Цена греха слишком велика. Понимаете, цена греха слишком велика, чтобы, особенно если речь идет о проклятии. Не дай Бог. 34 стих. Если над кощунствующими, я не знаю, что это. Не догадываюсь. Если над кощунствующими он посмевается, то смиренным дает благодать. Наверное, имеется в виду гордый, да? Кощунствующими. Неважно. Понятно. Короче, человек, который, наверное, он... Да. Над ним Библия говорит. Что говорит? Что Бог посмеется над такими людьми. Но над смиренным Бог дает благодать. Может быть, мы говорим эти вещи, ты говоришь, какие ерунда, ты видишь, в 20 веке такие вещи говорите. Вы вообще темные. Ты кощунствующий. А что Бог делает кощунствующим? Бог просто издевается над ним, просто смеется над ним. А смиренным он дает благодать. Так что будь смиренным и прими эти замечания все. Вы слышите меня? А если ты говоришь, я вообще-то, я крутой, я сам Бог в своей жизни, я вообще-то образован. Куда твое образование тебя приведет без Слова Божьего? Ты думаешь, что это пастор Санди это говорит? Нет, там написано, посмотри. Это Соломон написал. А умнее Соломона еще никто еще не нашел. Так что, дорогой мудрец, послушайся, будь смиренным, Бог тебе даст благодать. Давайте откроем дальше 12 главу. Притчи тоже. 12 глава, 21 стих. 12 глава, 21 стих. Не приключится праведнику никакого зла, нечестивые же будут преисполнены зол. Зол будет преисполнен нечестивым. А праведнику, Библия говорит, никакого зла. Братья и сестры, мы с вами можем стоять на это. И говорить, Господь, ты сказал, что никакое зло не приблизится ко мне. Поэтому я стою против этого зла. Я сопротивляю нищете в моей жизни. Я противостою болезни в моей жизни. Я противостою это. Ты сказал сам, Господь, что это для меня, что зло не приблизится ко мне. Я не принимаю это зло. Это есть зло, Господь. Это то, что происходит с моей женой, есть зло. То, что происходит с моим мужем, есть зло. То, что происходит с моими детьми, есть зло. Поэтому я останавливаю это, мы праведники во Христе Иисуса. Ты написал это в твоем слове. Согласно притчи 12 глава, 21 стих, никакое зло не приблизится ко мне. Аминь. Возьмите Слово Божье в вооружение в вашей жизни. Вы слушаете? Используйте Слово Божье в пользу вашу. 22 стих говорит, мерзость перед Богом уста лживые. Уста лживые, а не мерзость перед Богом. Мерзость. Братья и сестры, многие из нас, мы называем себя братьями и сестрами. Еще имеем уста лживые. Мерзость перед Богом.
Но те, которые омыты кровью Иисуса Христа, так не поступают. Библия говорит, ваша да должна быть да, и ваш нет, нет. А есть некоторые верующие, если они скажут тебе, что они придут в воскресенье утро, ожидая их в среду вечером. На целых 3 дня опаздывают обязательно. Если они скажут тебе, я это сделаю, вот что, я сделаю. Тебе надо их напоминать еще последующую неделю, чтобы они это вспомнили сделать вообще. Это ложь. Иногда мы это не принимаем всерьез. Мы говорим, что мы придем, мы сделаем, я сделаю. И надо им напоминать. Ты сделал? Я забыл. Это ложь, мерзость перед Богом. Тогда лучше не сказать, что ты сделаешь. Мы должны понять авторитет нашими словами слова. Слово, которое мы говорим, давайте будем понять. Чтобы люди знали, что если я это сказал, что это будет. Лучше не скажу. Если я уже сказал, я должен делать. Потому что это мерзость перед Богом. А говорящий истину, благоугодны Ему. Амин. Они угождают Богу, такие люди. Откройте тоже 15 главу. 15 глава притчи. 29 стиха. 29 стиха. Далек Господь от нечестивых, а молитву праведников слышит. Вы слышите? Бог слышит в первую очередь праведников. А нечестивых Бог далек от них. Иногда Он слышит, но это иногда. Потому что Он в принципе далек от них. Так, светлый взгляд радует сердце. Добрая весть, но это не то. Хорошо. Давайте дальше. 18 главу откроем. Напишите это все, чтобы знать, что значит не завидуй злодей. Что значит жить благочестиво. 18:10. Имя Господа крепкая башня. Убегай в нее праведник и безопасен. А куда убежит? Нечестивый, не куда ему убежать. Но написано, имя Господа крепкая башня. Тебе может быть тяжело будет, может быть тебе это не удается, может быть что-то не получается, но если ты ходишь правильно перед Богом, ты можешь всегда убегать в имя Господа, как крепкая башня, и написано, убегай в нее праведник и безопасен. Только праведник может убежать. Это крепкую башню, и он безопасен. Аллилуйя. Откройте 28 главу тоже. Притчи 28:1. 28:1. Нечестивый бежит, когда никто не гонится за ним. Интересно, правда? Что-то у них не хватает. Что-то суетится, целый день. Что-то, ну там надо, тут надо. Нечестивый бежит, когда никто не гонится за ним. Боязнь какая-то, страх какой-то одолеет. Даже когда никто не бежит, он бежит. Никто не следует за ним, не бежит за ним. Да, он бежит, потому что он нечестивый. Грех, который он совершил когда-то, совершил его мужи, и в духовном мире, духовные полицейские, они ему не дают покой. Даже не могут спать некоторые нечестивые. Поэтому не подражай или как это, не завидуй злодею. Никогда не завидуй. Не стоит. Они такую цену платят. Они мучаются. Дорожи твой мир. Дорожи ту жизнь, которую Бог тебе подарил во Христе Иисусе. А праведник смел, как лев. Если ты праведник, зачем тебе бояться? Библия говорит, что в любви нету боязни. Любовь Христа нас проснена в наше сердце, и мы можем жить спокойно. И ты можешь быть смел, действительно, как лев. А нечестивый, он боится постоянно. Откройте, пожалуйста, Псалом 36. Псалом. Как-то нужно заканчивать. 36 Псалом, 39, 40 стихи. 36 Псалом. Давайте начнем 34 стиха, хорошо? 36 Псалом,
34 стиха. Написано такие слова. Уповай на Господа и держись пути Его, и Он вознесет тебя. Уповай на Господа и держись пути Его, и Он что сделает? Может быть, пока ты даже не замечаешь никакое возвышение. У тебя все падает. Минус. Доверяй за Господу. Написано, если мы, как там написано, будем уповать на Него и держаться пути Его, скажи Ему, открой это место Писания, скажи, Господь, Ты сказал, если я буду уповать на Тебя, а я на Тебя уповаю. И Ты сказал, если я буду держаться пути Твои, а я держусь за Твоим пути, Ты сказал, Ты возносишь меня. На работе Ты меня вознесешь. В доме Ты меня вознесешь. В компании, в обществе Ты меня вознесешь. Поэтому, Господь, во имя Иисуса Христа, я беру за это. Я беру, я спрашиваю, я прошу Тебя вознесение мое. Потому что на Тебя уповаю. Не на человека, не на себя, не на свой ум, не на свою способность. На Тебя уповаю, Господь. Я жду моего вознесения. То есть, и берите Слово Божие и используйте как следует. Аминь. Напоминайте Бог. Библия говорит, что напомните мне слова мои, и я ускорюсь делать их. Напомните мне слова мои, и я ускорюсь делать, исполнить их. Поэтому возьмите эти слова Божьи и напомните ему о них. И он будет скорее, он ускорит исполнить их. Так. Уповай на Господа и держись пути Его, и Он вознесет тебя, чтобы ты наследовал землю. Чтобы ты наследовал землю. И когда будут истребляемы нечестивые, ты увидишь. Видите, что Бог делает? Он хочет тебя благословить, чтобы ты наследовал все. И чтобы ты своими глазами видел награда и суд на нечестивых. 35 стих. Видел я нечестивца, грозного, расширяющегося. Мы много таких видели, правда? Грозный нечестивый, расширяющегося, получается все. Он увеличивается. Он расширяется. О, как это человек нечестивый, такой большой. У него все получается. А я справедник, я муж здесь. Но послушай, тот человек, который жил до тебя и увидел это все. Видел я это все. Это не первый раз. Вот почему я не смущаюсь. Почему я не переживаю за такие нечестивые. Пускай расширяются, пускай. А я жду Божье время. А я буду уповать на Господа. И буду держаться пути Его. Вы увидите. Буду благословлять Господа. Буду напоминать Ему Его слова. Буду молиться. Буду жить праведно. А посмотрите, что будет с этого нечестивого, который быстро расширяется. Подобно укоренившемуся многоветвистому дереву. Видите? Это большое благословение. Вроде бы он укоренился. Вроде бы даже его деревья, многоветви. Вроде бы у него направление, во все направления, со всех сторон у него получается. Но послушай, дальше ты посмотри, что дальше будет с ним. 36 стих. Но он прошел, и вот нет его. Ищу его, и не нахожу. Вроде бы он укоренился только что. Вроде бы он расширяется, быстро, все получается. А я тут у меня ничего не получается, я смотрю на него. Вот этот человек успел, вот человек получился у человека. Вот человек зло. Вроде бы, да? Написано, я, который стоял, жалел себя, уже смотрю, его ученик, куда он пропал? Вот что бывает, человеком нечестивым. Даже если временно, вроде бы все получается. Бог знает, как убрать их. Но он прошел, и вот нет его. Ищу его и не нахожу. 37 стих. Наблюдай за непорочным и смотри на праведного, ибо будущность такого человека есть мир. Ты наблюдай за непорочным. У него ничего не получится. Он кончится именно таким же образом. Его не будет. Рано или поздно. Но ты наблюдай за праведником.
его будущее мир. Мир. Это ценное слово, покой. Многие люди, которые имеют огромные успехи, даже те, которые мы хотим подражать, у них нет мира или покоя, абсолютно. Они даже не могут гордиться тем миром, который у тебя есть. А беззаконники все истребятся. Все беззаконники истребятся. Будущность нечестивых погибнет. От Господа спасение праведникам, а праведникам от Господа его спасение. Он защита их во время скорби. Он поможет им, и поможет им Господь, и избавит их. Избавит их от нечестивых, и спасет их, ибо они на него уповают. Вы думаете, это хорошо? Скажи твоему соседу, полезно и хорошо быть благочестивым. Давайте двинемся назад чуть-чуть. 33-й псалом. 33-й псалом. На этом, наверное, закончимся. 33-й псалом с 5 по 11 стихи. 33-й псалом с 5 по 11 стихи. Я взыскал Господа, и Он услышал меня, и от всех опасностей моих избавил меня. Это праведник говорит. Я взыскал. Братья и сестры, какие бы ни были у вас опасности, какие бы ни были у вас неудачи, проблемы, давления, научись взыскать лица Господа. Научись проводить время в молитве. Научись трудиться от Господа. Научись искать Его лицо. Потому что все, кто это делал, он ни одного еще не оставил обиженным. Один праведник говорит, он услышал меня. Он услышал меня. И от всех опасностей моих избавил меня. Почему у тебя еще твоя проблема стоит? Потому что ты еще не умеешь, как следует, изыскать Его лицо. Изыскай Его лицо. И Он избавит тебя также. Избавит тебя от всех опасностей твоих. Кто обращал взор к Нему, те просвещались. Видите? Кто обращал любой, кто бы он ни был, взор к Нему, те просвещались. Потому что Он есть свет Божий. Свет, идущий с неба. Поэтому, когда ты поднимаешь твое лицо к Нему, свет приходит. В твою темноту приходит свет. А если свет приходит, любая темнота в твоей жизни удаляется. Аминь. И лица их не постыдятся. Те, которые ищут и обращаются к Нему. Этот нищий, слушайте, оказывается, что и Давид был нищим когда-то. Он говорит, этот нищий возвал, и Господь услышал, и спас его от всех бед его. Братья и сестры, ты говоришь, может быть, я нищий, у меня ничего не получается, я вообще никто, я старый негодный грешник. Ты уже пришел к Богу, покаялся в своих грехах. Какой бы нищий ты ни был, послушай, вот этот нищий, тот нищий, о котором здесь речь идет, возвал Господу. И он не сказал, что, ты нищий, зачем тебе, я тебе, ты мне не нужен. Нет. Для нищих, именно для нищих, для бедных пришел праведник. Пришел Сын Божий. Не для праведников пришел, а для таких, как ты. Поэтому, если ты нищий, ты кандидат, чтобы тебя слышать. Кандидат на ответы на молитве. Кандидат на чудо. Кандидат на знамения и чудеса. Этот нищий возвал. И Господь услышал и спас его от всех бед его. Если тот нищий возвал и спас его Господь, и избавил его от всех бед его, то вот и этот нищий воззовет и услышит его Господь. И избавишь его. Может быть, ты не нищий материально, но может быть, ты нищий духовно. Может быть, ты нищий духовно. Все равно возви к Господу. И Он услышит тебя. Избавит тебя от всех бед.
Своей. Ангел Господин ополчается вокруг боящихся его и избавляет их. Слышите такое? Ангел Господь, оказывается, ополчается вокруг боящихся Бога и избавляет их. Братья и сестры, если ты ходишь с Богом, ты боишься Его, ты можешь рассчитываться на ангела Его, на Его содействие в любое время. Вы знаете, очень часто мы не замечаем, что ангелы есть вокруг нас. Но есть время, когда мы, как верующие, однажды я буду проповедовать об этом, когда мы должны обращаться к ангелам и говорить, ангелы, потому что написано, что ангелы, они служащие, духи, они призваны, чтобы служить нам. И поэтому вы можете сказать ангелам, что ангелы, я повелеваю вас, идите, зарабатывайте для меня деньги, призовите эти деньги, идите, приводите мои родственников к Богу, вы можете обращаться к Нему. Или защищаем меня сегодня, я пускаю ангелы Божьи, защищайте меня. Потому что говорит, что ангелы Божьи ополчаются вокруг боящихся Господа. Ты боишься Господа, заметь ангелов, которые возле тебя, и призови их помощи. И ты увидишь, что на самом деле Бог, не надо молиться ангелам, мы не молимся ангелам, мы повелеваем их во имя Иисуса. И они служат нам. Аминь. И Он спасет, избавляет. Вкусите! Видите, Бог бросает вам весел. Он говорит, вкусите и увидите, как благ Господь. Блажен человек, который на Него уповает. Бойтесь Господа, святые Его, ибо нет скудости у боящихся Его. Братья и сестры, если у тебя есть какая-то скудость сегодня, открой твою Библию, переставь эту Библию перед ним, скажи, Господь, вот написано, ты сам, ты Бог, ты вот это написал, хорошо, утверди это в моей жизни, подтверди это. Потому что ты же сказал, нет скудости у боящихся Его, а почему-то у меня скудости. Поэтому Бог не опущу тебе, пока ты мне не отдашь. Так и нужно делать. Серьезно. Это есть принцип Божий. Помните Иакова. Иаков говорит, я не опущу тебе, пока ты меня если ты меня не благословишь. Пока ты меня не благословишь, ангел Господень явился ему. Бог явился ему в виде ангела. Они дрались, он говорит, я тебя не опущу, пока ты меня не благословишь. Серьезно? И Бог говорит, хорошо, раз ты уже, такой, конечно, достоин еще, я вынужден. И Бог благословил его, говорит, хорошо, теперь ты можешь идти. И он опустил его. Ты то же самое, Бог говорит, что, напомните мои слова, ибо я уважаю, ибо я, Псалом 137, 3 или 4 стихи, он говорит, ибо Бог возвеличивал его слова выше его имени. Слушайте, Бог возвеличил, вознес его слова выше его имени. Очень часто мы говорим, Господи, ответь мне, дай мне то, дай мне другое. Он тебя не даст. А то, что выше его имя, это его слово. Напомни ему его слово. Скажи ему, Господи, ты же сказал. Посмотри, ты же сам написал. Нет скудости у боящихся его. Скудости моей семьи я уничтожаю во имя Иисуса. Скудости моей жизни я изгоняю во имя Иисуса. Скудости в моем доме именем Иисуса. Ты не принадлежит мне. Во имя Иисуса я изгоняю тебя. Господь, я жду твою изобилие. Если Бог не может это тебя делать, какая тогда преимущество, что мы верующие с вами? Мы верующие, мы должны пользоваться нашей властью. Не поняли все равно. Я думаю, что вам нужно это попробовать. Скимны бедствуют и терпят голод, а ищущие Господа не терпят нужды ни в каком благе. На тебе еще одно оружие. На тебе еще одно слово, которое нужно Богу напоминать. Ты сказал, не важно, кто терпит голод, не важно, кто терпит нужды, но я ищущий Господа. Но если ты, конечно, его не ищешь, ты только такой теплый, вообще непонятный христианин, конечно, это не будет работать для тебя. Вы поняли?
или не дошло. Здесь говорится именно о том, что именно ищущие Господа не терпят нужды ни в каком благе. Именно те, которые ищут его, ищущие Господа, не терпят нужды. А если ты вообще тепленький, ни служения у тебя нету, вообще ни в домашнюю группу не ходишь, ни Библию не читаешь, тем более молиться каждый день. И говорят, Господь, почему у меня нет того, у меня нет другого? Исполни условия Библии сначала. Ищущие Господа не терпят нужды ни в чем. Поэтому пускай твоя Библия будет твоим хорошим другом. Пускай Слово Божье будет тебе хорошим другом. И пускай Слово это тебя просто поднимет выше и выше. Жди Господа, и ты не будешь терпеть нужды ни в каком благе. Давайте поднимемся, будем молиться Ему. Подними свои руки и говори, Господь, я беру это. Я благодарю Тебя, что Ты меня делаешь праведником. Поговори с Господом о твоей ситуации, благодари Его за эти слова, которые ты слышал сегодня. И открой эти слова. Если у тебя есть скудость, написано, что не терпят скудости, боящиеся Его. Господь, я боюсь Тебя. Господь, не должна быть скудости в моей жизни. Если ты ищешь Господа, говорят, что ты не будешь иметь нужды ни в какой благе. Поблагодари с Богом. Расскажи Ему свою ситуацию. И если ты уже вошел в какой-то ярмост неверным, ты уже вошел в какое-то отношение с неверующим, скажи Господу, Господь, помоги мне, Господь, выйти с этого отношения. Помоги мне, Господь, разорвать эту яму, Господь. Помоги мне, Господь, выйти с этой ситуации. Помоги мне, Иисус. Помоги мне, Иисус. Помоги мне, Господь. Мы молимся, все, каждый молится сейчас. Давайте закроем наши глаза, будем молиться. Не завидуй злодею. Не завидуй злодею на пути его. Не завидуй злодею. Скажи Господу, Господь, помоги мне жить счастливую жизнь. Помоги мне жить, Господь, праведную жизнь. Помоги мне, Господь, не смотреть на то, что делается в миру, но чтобы быть праведником и держаться за Твое Слово. Расскажи им о Твоей семье, о Твоей ситуации, о Твоей работе. Может быть, Дух Святой Тебя что-то говорил сегодня. Может быть, Бог облегчил Тебя в чем-то сегодня. Скажи, Господь, я буду исправить это, Господь, я исправляю это. Я это исправляю, я больше, я выйду с этой ситуации, с этого состояния. Я не буду так жить, Господь. Я буду жить угодно Тебе. Мы молимся Ему, помолитесь Ему. Откройте свои уста, расскажите Иисусу, Он понимает вас. Он близок к вам, Он знает ваши ситуации, и Он слышит вас. Если ты нуждаешься в чем-то, визави эту вещь, визави эти вещи в твоей жизни, если что-то не хватает в твоей жизни, позови это, вызывай это. Библия говорит, что уповающийся на Господа, ищущий Господа, не будет нуждаться ни в каком благе, ни в каком благе, ни в одном благе не буду нуждаться. Скажи Ему это, Господь, я ищу Твое лицо, я ищу Тебя, Господь, я не хочу нуждаться ни в каком благе. Ни в каком благе, Господь, я поэтому призываю это в моей жизни. Я прошу Тебя об этом. Лучше уповать на Господа. Лучше уповать на Него, чем на людей. Просто уповай на Господа. Скажи Ему, Господь, я уповаю на Тебя. Я не буду на людей или на вещи уповать. На Тебя уповаю, Иисус. Давайте все мы будем ждать до конца служения сегодня, как нам сказали. Будем выпрашивать у Бога. Будем просто говорить, Господь, я уповаю на Тебя. На Тебя уповаю, Господь. Помоги мне, Господь, жить. О, я уповаю на Тебя, Иисус.
Благодаривостон, он снабжаешь тебя твои нужды. Он удовлетворяет твои нужды.